Какое событие в оставшееся до конца года время можно назвать главным для отечественного ММА? Ну, кроме поединка Джигана, конечно. Выбирать между боем Федора, еще одной схваткой Немкова и кучей ивентов тяжело, но для себя мы уже определились. В UFC явно соскучились по нашей публике и решили сделать из номерного UFC 267 карт, почти целиком состоящий из российских бойцов. Напомним, что на бой Петра Яна, который возглавит этот ивент 31 октября, прогноз мы уже сделали, не забудь посмотреть. А как выступят остальные? Что ждет Ислама Махачева, Магу Анкалаева и других бойцов? Ставь царский лайк и погнали разбираться. Дамир Исмагулов, Магомед Мустафаев. Начнем с предварительного карда, и здесь нас встречает бой, интерес к которому может перебить лишь битва Махачева и два титульника. Крайняя схватка Дамира прошла против Рафаэля Алвеса. Противостояние было принципиальным, бразилец успел задеть честь всего народа, за что по полной и отхватил. Дамир вышел на бой после простоя, но доминировал в клетке и не оставил судьям и варианта на иной исход. Их решением стало единогласная победа казаха. Мустафаев же залечил бесчисленное количество травм и отправился биться с Бреттом Риддлом. В этом же поединке обнажилась главная проблема магия, посредственная выносливость, из-за которой в третьем раунде он подчистую проиграл оппоненту. Антропометрический Исмагулов лучше своего соперника, он выше и обладает большим размахом рук, что позволит бойцу спокойно работать с дальней дистанции и набивать свои очки. Но не стоит забывать и про базу магии, благодаря которой он научен эту дистанцию спокойно рвать, врываясь в ближний бой при помощи джебов. Фаворитов в стойке выделить тяжело, скажем так, до экватора боя Мустафаев будет лучше. Он привык взрываться на стартовых минутах, что в начале его карьеры в UFC приносило профит в виде досрочных побед. Но чугунная голова Дамира точно будет против. Исмагулов пропускать не любит, но делает это регулярно и в нокдауны не улетает. То же самое можно сказать и про Магу, однако ударка Дамира опасна именно на дистанции. Особенно в крайнем раунде, где он спокойно может выцепить уставшего соперника. В борьбе же прекрасные оба. Против номинального ударника Риддла Мустафаев боролся как лев. Он постепенно переводил и пытался всячески сбить выносливость соперника. Тем же самым занимался Исмагулов в крайней схватке. Там он пытался минимизировать риск поражения в последнем раунде постоянными тейками. Наш прогноз на поединок тотал больше 1,5 раундов. Да, у Исмагулова шансов на победу чуть больше, с чем согласны и букмекеры. Но Мустафаев боец взрывной и невероятно опасный, поэтому легко казаху в клетке точно не будет. Желаем удачи обоим парням и переходим дальше. Магомед Анкалаев, Волкан Аздемир. А на очереди у нас заруба, в которой болеть мы будем только за одного ее участника. Мага Анкалаев невероятно близок к топ-5 рейтинга, и наконец-то против него выставили бойца с претендентским именем. Да, у Волкана все не особо хорошо. Швейцарец топом неизменно проигрывает и делает это из-за проседающей выносливости и слабой нокаутирующей мощи. Если раньше Аздемир раз за разом отправлял оппозицию спать, то сейчас куда чаще в колыбельную отправляют его самого. Волкан перестал быть оплотом железобетонности, теперь это можно отнести только к нашим прогнозам, но никак к голове Аздемира. Магомед же этим должен воспользоваться. У Анкалаева прекрасная ударная база, он опасен в стойке до последней секунды и атакует из ситуаций, когда, казалось бы, стоит отойти назад и не мешать развитию поединка. И если в стойке навыки парней хоть как-то сравнимы, то на земле швейцарца ждет полный крах. Несмотря на статус топа, статус претендента, базу бойца ММА, в конце концов, бороться он не умеет. Если у кого-то есть фобия высоты, змей или пауков, то у Аздемира явно фобия борьбы. При этом у Волкана отлично развита защита от переводов, он достаточно массивен и перевести атлета не так уж просто. Но вот что касается возможного партера с Анкалаевым, тут все ясно заранее. Дагестанец без шансов уничтожит опасного соперника на земле и как минимум может забрать этим раунд.
Наш прогноз на бой – победа Магомеда Анкалаева. Да, коэффициент на нее крайне низок, но советуем добавить эту ставку в экспресс, ибо очевидных исходов в ивенте сразу несколько. Александр Волков, Марчин Тебура. На UFC 267 Сане дали шанс закрыть крайнее поражение. И да, соперник у него не самый простой. Но при всем уважении к поляку, Волков является бойцом другого эшелона. Что нам известно про Волкова? Первоклассный ударник, который в тяжелом весе до присоединения к этому дивизиону Сирила Гана являлся уникумом. У бойца шикарное кардио, хорошая база, он опасен до последней секунды и умеет подбирать геймплан к каждому из соперников. Да, у Волкова случаются проблемы в схватках с топами, но, как мы уже говорили, Марчин к ним не относится. Тебура же хорош в своем универсализме, он научился разумно применять нокаутирующую мощь и вкладываться в удары, которые точно попадут по оппоненту. С кардио, несмотря на габариты, у поляка проблем нет, а благодаря лишнему весу ему удается не только удерживать соперника у сетки, но и проводить тейкдауны. Несмотря на все плюсы, в стойке Тебура не так активен, поэтому существует большая вероятность положительного исхода именно для нашего бойца. На земле же парни окажутся только в случае чрезмерной усталости Сани и большого желания поляка, иначе быть не может, так как Саня полезет в борьбу только в крайнем случае, а Тебура перейдет к грэпплингу только если поймет, что его изначальный геймплан не работает. В этом поединке все более-менее ясно, бетонная челюсть Марчина не позволит его финишировать, но на дистанции, благодаря своей ударке, Саня заберет победу единогласным решением, на что мы и советуем ставить. Зубайра Тухугов, Рикардо Рамос. И вот тут для нашего бойца все будет крайне непросто. Тухугов и Рамос должны были биться еще в начале года, но чеченца подвела травма. Сейчас же друг Хабиба выходит в карде номерного ивента. Самое плохое, что в этом же карде его карьера в UFC может завершиться. Тухугов дерется крайне мало, он выиграл лишь единожды за 4 крайние схватки и никак не прогрессирует под баннером лучшего промоушена планеты. В последних поединках Зубайра пытается проявить себя как ударник. Получается ли у него это? Отчасти, потому что удары-то он наносит, а вот с нокаутирующей мощью у него просто колоссальные проблемы. К тому же арсенал бойца достаточно скуден, а на дистанции большая расточительность плохо сказывается на его выносливости. Кардио Тухугова отдельная тема для мемов, так что мы не станем даже ее затрагивать. Ударка Рамоса же, что же, посмотрев несколько поединков бразильца, мы не могли поверить своим глазам. Если бы в UFC был титул самого ужасного ударника дивизиона, Рикардо стал бы его обладателем. В боях он делает абсолютно неуместные хайкики, которые скорее комментаторов заденут, чем по сопернику попадут. В битве с Лероном Мерфи боец показал доселе неизведанный в ММА удар Рабоной, от которого больно стало только зрителям и самому Рамосу. Руками он работает не так плохо, но его кики полностью уничтожают шансы на победу. Как же он дошел до боя с Тухуговым? Во всем виновата борьба. У него действительно крутое джиу-джитсу, кроме того, челюсть бразильца выдерживает большой урон. В схватке с Нурмагомедовым он отлетел после удара в печень, а Мерфи просто добил Рамоса на канвасе. С кардио, в отличие от Зубайры, у Рамоса проблем нет. Но в стойке, особенно в начале боя, он будет унижен. Далее же Рикардо может забрать бразды правления схваткой в свои руки, но все будет зависеть исключительно от Тухугова и его выносливости. В любом случае, нокаута мы здесь не увидим, как и досрочной остановки поединка. В этой битве мы рекомендуем поставить на тотал больше 1,5 раундов. Ислам Махачев, Рафаэль дос Саньос. Как и Анкалаеву, Махачеву наконец-то дали топа. Да, топа списанного и далекого от своего прайма, но после схватки с РДА у Ислама в послужном списке будет хотя бы одна громкая фамилия. И да, шансов на победу у бразильца нет, как и в битве с верным товарищем Ислама Хабибом. К бою с дагестанцем Рафаэль подходит в статусе явного андердога. Он может навязать борьбу нашему бойцу только в стойке, да и то с большой натяжкой. Повезло РДА лишь в том, что битва продлится 3 раунда, и постепенно вылезающие наружу проблемы с выносливостью беспокоить его не будут. В
В стойке Ислам крайне мало пропускает из-за своей стилистики. Рубиться он не хочет, да и делать это ему незачем, ибо он понимает, как нужно забирать поединки. Да, порой у дагестанца сносит голову, и он может пойти в размен, но с годами подобного стало в разы меньше. Так что на локи-панч здесь надеяться не стоит. Благо у РДА уже нет нокаутирующей мощи, однако достойной оппозиции он все еще предстает, в чем нас заставляет убедиться его крайний бой с Фелдером. В плане контроля в партере у РДА никаких шансов. БЖЖ в вольной борьбе не ровнее, что уже с десяток раз доказывалось в том же UFC. И этот бой станет еще одним подтверждением сложившегося постулата. В этом поединке фаворит очевиден. Мы рекомендуем задействовать ставку на победу Ислама в экспрессе. Она вряд ли сможет испортить ваши паровозы. На этом разбор ивента мы заканчиваем. Напомним еще раз, что реванш Яна и Стерлинга подробно рассмотрен в отдельном ролике. Ссылка в описании. Ну что же, как вам видео? Делитесь прогнозами на грядущий ивент в комментариях и не забывайте про подписку на наш канал. Скоро увидимся!